Я рад вас приветствовать на волнах программы «Мелодии нашей памяти». Тайна исчезновения Мануэля Менингетчана. Легенда 60-х. Мануэль, талантливый певец и исполнитель главных ролей в музыкальных мелодрамах, созданных в США на армянском языке Мануэль, а также известен как французский шансонье наряду с другими исполнителями армянского происхождения Шарлем Азнавуром, Рози Армен, Марком Альяном. Его песни до сих пор помнят и слушают в Армении, но никто не знает, что произошло с любимым исполнителем 60-х годов. Мануэль Менингетчан родился в Бейруте, в армянской семье. С самого детства он увлекался музыкой. Когда родители переехали в Париж, его отдали в музыкальную школу. Неимоверный голос и харизма Мануэля привели в восхищение Дугласа Скотта, у которого наш герой позже получил образование. Затем Мануэль брал уроки у Шарля Азнавура, оказавшего большое влияние на молодого певца. Мануэль был неподражаем. В 1965 году на конкурсе молодых эстрадных исполнителей он занял первое место, получив признание и славу. А в 1967 году, после гастролей в бывшем Советском Союзе, были выпущены песни на французском языке, которые составили материал релиза «Поэт Мануэль». Между 67 и 68 годами Мануэль провел 75 концертов и продал более 2 миллионов пластинок французских песен в Советском Союзе. А в 1969 году стал победителем на международном музыкальном конкурсе в Афинах. За короткую музыкальную деятельность Мануэль выпустил пластинки не только на французском, но и на английском и армянском языках. Во время пика своей славы Мануэль исполнял песни не просто как певец, но и автор собственных произведений в содружестве с композитором Рахбани. Среди его исполнений известны многие песни. Помимо музыкальной карьеры, Мануэль пробовал себя и в кино. Среди его работ есть такие выдающиеся работы. Казалось бы, что может помешать молодому и талантливому певцу так молниеносно потерять свою славу? Ведь его популярность угасла сразу, как он внезапно исчез. Согласно некоторым источникам, Мануэль Менингетчан погиб в автомобильной катастрофе, в которой проходили съемки одного из фильмов в США. Но это лишь глупые домыслы. Мануэль Менингетчан жив, и вот уже более 30 лет проживает в Соединенных Штатах Америки. Просто он завершил свою музыкальную карьеру на пике славы, так и не попрощавшись с поклонниками. О таинственном исчезновении певца до сих пор никому ничего не известно. Вероятно, за улыбкой, юмором и звонким голосом Мануэля скрывается персона, которая хотела немного иной жизни. Но в 1998 году на ежегодной премии в Лос-Анджелесе Мануэль напомнил о себе публике, выступил с одной из своих знаменитых песен. А в 2005 году на все той же премии Мануэль был удостоен награды как лучший исполнитель песен 60-х. В завершение нужно добавить, что Мануэль на вершине своей колоссальной славы подарил слушателям много радостных и незабываемых песен, которые в наши дни поют многие звезды армянской эстрады. И несмотря на то, что он больше не выступает на публике, его композиции слушают не одно поколение. А в нашей программе «Мелодии нашей памяти» вы услышите три песни в исполнении Мануэля. Среди них очень популярны – это «Забыть тебя», а также «Когда улетают журавли» и, конечно же, такая тоже популярная песня «Прошу, вернись». А я на этом, Владимир Брюханов, с вами прощаюсь. До следующей встречи в эфире на волнах программы «Мелодии нашей памяти». Благодарю вас за внимание. Elle m'a dit, pense à moi, quand passent les cigognes, j'entends encore sa voix, qui pleure et qui s'éloigne. Nous nous sommes aimés d'un grand amour tendre et fou, les gens qui nous voyaient
jaloux de nous. Et puis tu es parti, tu n'es plus revenu. Les jours passent et les nuits, et je plane dans les rues. Les cigognes passent, et mon cœur perd tout espoir. Même les fleurs des champs pleurent aussi mon désespoir. Passer les nuits et je flâne dans les rues. Les cigognes passent et mon cœur perd tout espoir. Même les fleurs des champs pleurent aussi mon désespoir. Tammy, pourquoi pars-tu? Tammy, regarde-moi, j'ai parcouru les rues, criant à haute voix. Tammy, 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 reviens à moi. Tammy, et notre enfant t'attend tout en pleurant. Dans notre petite maison, t'attends en t'appelant. Maman, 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 tu pars sans raison. Rappelle-toi le jour de notre mariage, sous le bleu ciel d'été, de notre beau village. Et nos amis criaient, souhaitent un bon voyage. Et nous allions tous deux le long du rivage. Mon fils, ne pleure pas, maman viendra un jour, elle viendra à grands pas pour te voir mon amour. Mais elle est loin, très loin, très loin, ta douce maman. Le long du rivage, mon petit, ne pleure pas. Maman viendra un jour, elle viendra à grands pas pour te voir, mon amour. Mais elle est loin, très loin, très loin, ta douce maman. Man, please come back. You'll never cry again. Since you've gone, life has become so blue. Since
grass is without deer. It's only when you lose something that you have, to let you know the value a treasure you once had. Please come back, let's live and love again. Please come back, we'll walk down lover's lane. Since you've gone, life has become so blue. Since you've gone, the grass is without dew. It's only when you lose something that you have, to let you know the value a treasure you once had. Please come back, let's live and love again. Please come back, we'll walk down lover's lane.